Проповедь сегодня будет называться «Почему гражданский брак неправильный?» Или как это лучше сказать? Почему гражданский брак есть грех? Почему гражданский брак грех? Почему гражданский брак грех? Я думаю, что это актуальная тема, потому что многие люди живут, к сожалению, в этом состоянии на сегодняшний день. И очень важно, чтобы мы могли эту проповедь также передать людям, которые не ходят в церковь, и нашим друзьям, детям, родственникам, чтобы они поняли, почему гражданский брак неправильно и есть грех. Матфея 10 глава 38 и 39 стих. Матфея 10 глава 38 и 39 стих. «И кто не берет креста своего и следует за мной, тот недостоин меня. Сберегший душу свою потеряет ее, а потерявший душу свою ради меня сбережет ее». Так, здесь Библия говорит нам о том, что люди, которые не хотят что-то жертвовать, которые скупы на то, чтобы что-то жертвовать, они, в конце концов, теряют то, на что они скупили, или как это, сэкономили. Что если человек не хочет жертвовать, а как это ни странно, это, по-моему, и есть причина, почему зачастую люди не хотят расписываться. Если вы находите людей, которые говорят, что мы не хотим расписываться, потому что это не обязательно, это всего лишь печать в паспорте, и что такое печать ничего не делает, то это на самом деле скрывается за этим заявлением нечто другое. И зачастую то, что скрывает за этим заявлением, это то, что они не хотят жертвовать собой ради других. Не хотят жертвовать собой ради других. И это то, о чем Бог здесь говорит. Что тот, кто хочет и готов жертвовать собой и потерять то, что имеет, что парадокс жизни заключается в том, что подобный человек сохранит то, что имеет. А тот, кто не готов потерять то, что имеет, он хочет его сохранить насильно. На конце концов, парадокс жизни заключается в том, и закон жизни так говорит, что этот человек в конце концов потеряет то, от чего он не хотел отказываться. То есть, если вы отпустите ваш хлеб по водам, этот хлеб не потерян. Этот хлеб потом вернется к вам, потому что вся вода течет в море, вся вода идет кругом. И этот хлеб, который вы опустили по водам, она по закону жизни, по закону течению и по закону кругу должен вернуться к вам. Это то, как жизнь построена. Но когда вы не готовы отпустить что-то, оно у вас остается. И получается, что вы не можете, вы потом, в конце концов, потеряете его. Это то же самое, что человек, который не хочет потерять его семя, которое у него есть. Может быть, это картошка, или это яблоня, или яблоко и так далее. Он не хочет его посеять. Но мы это знаем, что когда человек сеет семя, что у него есть, эта семя не потеряна на самом деле, потому что она потеряна только временно, пока она не возрастет. И когда оно возрастет в земле, оно потом вернется к нему, уже не то же самое качество семени, но оно вернется к нему как плоды уже, и множество семян уже там будет. То есть так и жизнь есть. То есть люди, которые говорят, что мы не хотим расписываться, потому что не надо расписываться. Это что мешает человеку расписаться? Потому что он боится, что, а если я распишусь, и это, жена сядет мне на голову. Если я распишусь, она начнет качать права. То есть, почему мужчины часто так говорят? Потому что он боится, что распишусь, она начинает качать права, значит, я теряю свой авторитет, я теряю свою свободу, я потеряю свое право, свою независимость, свою какую-то крутизны, что я
А так, я свободен, и ты свободна. То есть никому не обязан. И ни к чему не обязан. И вот, и это хитрость, которая говорит о том, что я тебе не... Ну, ты свободен, я свободен. Ты на меня не можешь претендовать. И ты не можешь, заставить меня что-то тебе делать. Ты не можешь меня обвязать. Я не обязан ни к чему. Мы не расписаны. Просто живем, мы не расписаны. Не расписаны, все. Я ни к чему не обязан. То есть это эгоизм человеческий, толкает человека на то, чтобы скрываться или чтобы оправдываться, почему он не расписывается. Вот не расписано, это зло, хитрость, зло мира сего, который человек придумывает, чтобы камуфляжем поставить это, скрыть под этим нерасписанным гадкие какие-то ужасные характеристики человека, какие-то злой какой-то характер, черты характера, которые, эгоистичные, злые характерные черты человека, который, он не может об этом говорить явно, он не может об этом заявить открыто, но у него скрыто в нем какие-то нехорошие черты. Но когда у человека нечего скрывать, когда человек действительно любит и говорит, что я тебя люблю, и это так оно есть на 100%, не просто слова ла-ла-ла, и не только слова ради того, чтобы пользоваться и брать, и использовать, и съесть, это плод какое-то время, а действительно я люблю тебя, так оно и есть. И у меня нечего скрывать, если действительно нечего скрывать, тогда и мне не будет страшно от того, чтобы расписываться. Потому что я тебя люблю, и мне нечего скрывать, я тебя честно люблю, искренне люблю, я не боюсь, что ты от меня что-то соберешь, и я не боюсь, что я стану меньше или потеряю авторитет. Я тебя, так как оно есть, я тебя люблю, обожаю, и готов отдать себя за тебя. Значит, если я действительно такой, то я не должен бояться. И человек, который действительно искренний, 100% прозрачный до конца, он не боится идти на роспись. Но когда человек уже боится идти на роспись, заметьте эти слова и поверьте мне, он чего-то скрывает. Какие-то есть внутренние качества, характеристики внутренние, от чего, которые он не договаривает, он чего-то не договаривает, он чего-то хочет сохранить себе, сберечь он хочет себя. Он хочет себя сберечь. И если он хочет себя сберечь, он потеряет себя. Он потеряет потом человека этого, который он хочет использовать, и себя потом теряет. Но что же Библия учит? О чем нам говорит Слово Божие? Библия говорит нам, что настоящее доказательство любви есть готовность жертвовать себе или собою ради любимого. Вот если есть любовь, если есть какое-нибудь понятие любви, то это понятие любви только одно, и оно универсальное. Это то, что любовь, если это есть любовь, оно будет готово, и она будет стремиться к тому, чтобы собою жертвовать, чтобы собою жертвовать. Откуда нам знать, где искреннее определение любви? Как нам понять, любовь ли это или не любви? Мы будем об этом тоже говорить сегодня. Если это на самом деле любовь, чтобы вы поняли, это первое доказательство любви. Если это есть любовь, она стремится что-то жертвовать для того, кого он любит. Но есть много подмены. Подмены, да, мы говорим? Подделки, подмены для любви. То есть это не любовь, это подмена. Это вот такие подмены для любви. Мы говорим, что это любовь, но это подделка, это подмена. И на самом деле это страсть. Есть другие слова, которые мы иногда путаем,
как любовь, и на которой мы полагаем, мы используем слово любовь. Это есть слово страсть. Страсть не есть любовь. Как отличить страсти от любви? Страсть постоянно фокусирует на то, что я могу брать с нее или с него. Страсть фокусирует на то, что я могу иметь. Страсть фокусирует на владении. Страсть хочет завладеть чем-то, чьей-то жизни. А любовь хочет жертвовать. Ну как это сказать вам? Понимаете, да? Вот я вижу, вот девушка в белом, подойди сюда. Ты как раз выглядишь как будущая невеста к кому-то. Вот, допустим, она одета ярко, белый костюм, элегантно, красиво. И я смотрю на нее, как мужчины смотрят в основном. Я говорю, красивая девушка. У нее такие глаза, у нее такая улыбка, у нее такая фигура, она будет моей. Вот такой подход, она будет моей. Моей, не вроде бы слово безобидное, да? Но вот это слово будет моей, она уже подразумевается в себе, что я ее хочу приватизировать, как это сказать. Она будет моей. Как вещь. Хочу иметь ее. То есть хочу обладать ее, хочу владеть ей. Как вещь. То есть это большая разница между любовью и страстью. Страсть хочет иметь. Что у нее и там есть. Допустим, она одета так, она не раскрывает свою наготу, да? Она скрывает за одеждой приличность и так далее. Что за этой приличностью? Что за это одежды? И девушки, и ребята, которые имеют страсть, они начинают раздевать. Своими глазами раздевают ее, и уже смотрят на грудь, уже смотрят на что-то еще, и хотят, именно вот на этом их концентрация есть. Я хочу овладеть ей, я хочу иметь это, вкусить, как яблоко, запрещенный плод. Вот, когда ваш фокус на то, чтобы иметь ее, я хочу, ну, как они говорят, я хочу тобой иметь, тебя иметь, или что-то, я хочу тебя, вот они так говорят, я хочу тебя. Вот когда люди вот так говорят, я хочу тебя, это вот в этом все страсть пахнет, оно пахнет все нездоровым, ну, эгоизмом, нездоровым какой-то, ну, чувством, ну, искаженной любви. И это не есть любовь. И зачастую именно вот об этой страсти люди говорят чаще всего, когда они используют слово «я тебя люблю». Они говорят «я тебя люблю», как будто они любят, как Бог говорит. Но как «я тебя люблю», как Бог говорит, обозначает: Ольга, я настолько тебя люблю, что от тебя ничего не надо. Мне от тебя ничего не надо. Я не хочу тебя трогать. Если ты мне говоришь, что не подойди, я не подойду. Если ты говоришь, не трогай, я не буду трогать. Но я настолько тебя люблю, я готов стать на колени. Я готов, ну, мыть тебя ногу. Я готов, ну, носить твои сумки. Я готов, ну, мыть твой туалет. Я готов, ну, служить тебе. Я готов что угодно сделать. Потому что я тебя люблю. Я тебя люблю обозначает, я хочу служить тебе. Я хочу жертвовать для тебя. Я хочу для тебя. Я хочу, ну, охранять тебя. Я хочу защитить тебя. Я хочу сберечь тебя. Я хочу о тебе заботиться. Когда вы любите человека по-настоящему, и если это есть понятие любви, как Бог говорит, вам тянется к этому человеку, чтобы сберечь, помогать и заботиться об этом человеке. Это коренным образом отличается
от желанием завладеть человеком и от желания пользоваться человеком. Это как раз есть противоположность истинной любви. Это подделка. И это есть подмена понятия. Это есть подмена понятия. То есть истинная любовь по Божьему говорит, Евангелие от Иоанна, 3 глава, 16 стих. Ибо так возлюбил Бог мир, что Он отдал Сына Своего единородного. То есть, когда человек искренне любит, он жертвует. Представьте себе, Бог так возлюбил человечество, что Он пожертвовал. Он пожертвовал единственного Сына. Единственного Сына. Самое дорогое, что у Него есть. Вот эта жертва и есть доказательство любви. Но когда человек говорит, что я тебя люблю, давай будем жить вместе, не расписанное. Это вообще-то оскорбление. Это прямое оскорбление, во-первых, оскорбление понятия. Во-вторых, это оскорбление личности этой же девушки, кому я говорю, что я люблю. Но это просто издевательство, это просто плевок в лицо. Как это так? Ты говоришь, что ты меня любишь, и ты даже не готов обеспечить мне, дать мне гарантии, хотя бы покоем какой-то дать мне, зарушиться моей какой-то, уверенностью, чтобы я зарушилась уверенностью твоей, что хотя бы, чтобы, печатью, хотя бы, чтобы какой-то ответственность, какой-то должна быть гарантия для девушки, чтобы она поняла, что действительно он готов все для меня. То есть, если ты не готов жертвовать даже твоим печатью, паспорта, чего ты тогда готов жертвовать? Непонятно. Что ты тогда будешь готов жертвовать? Ты говоришь, но печать, паспорт, это вообще ничего. Что это обозначает? Если это ничего, тогда иди сделай. Это же ничего. Давай тогда сделай. А что это обозначает? Это же ничего. Вот молодежь, если это ничего, тем более сделай, это же ничего. Потому что печать паспорта подразумевается определенная ответственность. Да, эта ответственность не стопроцентная, но тоже несет с собой какую-то определенную гарантию. Да, эта гарантия тоже не стопроцентная, потому что люди разводятся каждый день, но вот это уже показывает от маленькой доли серьезности, от какой-то посвящение показывает, определенное посвящение. Но еще лучше это посвящение, когда я говорю девушке, что я тебя не буду трогать. Я категорически говорю тебе, что я с тобой не хочу жить. Мы не будем переспать. Мы не будем иметь интимные отношения, пока мы не распишемся. Я хочу, чтобы ты знала, что не близость влечет меня к тебе. Не интим я ищу. Не я тебя не ищу. Я не хочу тебя завладеть как товаром. Я не хочу, чтобы ты стала обслуживать меня. Не ради того, чтобы ты меня обслуживала, я хочу с тобой иметь дело. Я тебе даже говорю, что не надо, мне это не надо. Я хочу на тебя жениться. Я хочу, чтобы ты стала моей спутницей жизненной. Сначала стань моей жизненной спутником. Давай законно. А потом мы можем поделиться плодом этого отношения, этого союза. Тогда это уже, секс и интимные отношения, это уже как бы, то, что вознаграждение, или, не последствие, а награда за разделенные любви, за посвящение любви. То есть, очень важно, чтобы мы это заметили. Слушай, я буду к тебе обращаться. Принесите, пожалуйста, стул сюда для девушки. Пускай сядет, потому что я буду постоянно. А я не хочу, чтобы она стояла все время. Итак, суть того, что я сказал все это время. Незаконно, и это грех не расписываться
Потому что гражданский брак показывает неготовность человека или двух людей взять ответственность за их заявление. Заявление, что я тебя люблю, за этим должен последоваться определенная ответственность. И первое, самое минимальное, действительно незначительное ответственность в том, чтобы мы пошли перед законом государства, в котором мы живем, и заявили перед государством, перед свидетелями, перед небом, перед близкими, перед родными и перед родителями, заявить о том, что мы готовы разделить жизнь друг другом, и мы готовы жертвовать собою для друг друга, и мы готовы соединить нашу жизнь не просто между нами, чтобы только мы знали, не только словами, что мы же договорились, мы же любим друг друга, да? Любим, договорились, идем, ты переезжай ко мне в комнату или в квартиру, мы будем жить, мы же любим друг друга, договорились. Это безответственно. Когда это есть любовь, любви не страшно заявиться перед властью, любви не страшно заявиться и получить печать, любви не страшно заявиться перед родственниками, перед друзьями, перед весь мир. Когда вы любите, если вы найдете человека, который по-настоящему любит, он готов что угодно делать, он готов куда угодно идти, он готов с кем угодно разговаривать, он готов на крыше любого дома, любого 50-этажного дома заявить о том, что вот я люблю, и готов нести за это ответственность. Потому что первый признак настоящей любви – это готовность жертвовать собой. Готовность жертвовать собой. А это действительно печать, это не жертва. Это самое минимальное, что можно делать. Но брак на самом деле требует более серьезные жертвы. Брак требует более серьезные жертвы. Типа того, чтобы женщина оставила родных своих. Это жертва, чтобы женщина оставила отца и мать и переехала или перешла в жизнь кому-то жить, мужчине. Это большая жертва для нее. Она росла в этом доме. Она в этом доме воспитывалась. Она носила фамилию этого дома. И теперь должна покинуть его. Представьте себе, чтобы она могла это делать. И как молодой человек, чтобы я мог убедить ее, если женщина действительно сама себя, если она думающая, и если она разумная, она должна понять, что чтобы меня уговорить, оставить моего отца и мать, и дом, и родных людей, которые меня воспитывали, которые вкладывали всю жизнь в меня, и идти за кем-то, которого я не знаю, этот незнакомый, который меня заявляет, что он меня любит, или который я думал, что я люблю, он должен мне доказать, что он заслуживает, чтобы я оставил свое родство. Он должен мне доказать, что его любовь обо мне, что его забота обо мне будет серьезнее и будет превыше та любви и та заботы, которые мне дают в отцовском доме. Когда он мне это докажет, пускай он мне это докажет, что его забота будет больше, что его любви будет больше, что он может обо мне пекиться или заботиться, он может обо мне так заботиться, и он может обо мне так переживать, он может сберегать меня настолько, чтобы мне не было хуже, чем откуда я иду. И один из этих уверений и заявлений, оно должно быть подтверждено законом. И самый минимальный способ это подтвердить, это роспись. Но просто так мне покинуть все, что у меня есть на свете, и просто так переехать к какому-то мужику жить,
Бесплатно. Без ответственности. Это нужно быть либо человек, который уже потерял голову на самом деле, либо не знает ценность на себе свою, либо он вообще не понимает жизнь. Это есть большая цена. Женщина платит цену, что покидает отцовский дом. Поэтому мужчина тоже должен хотя бы минимальную цену платить. Хотя бы минимальную, чтобы уверять ей и уверять ее в том, что не зря ты это делаешь. Я тоже иду на определенную жертву. На какую жертву он должен идти? На то, чтобы обеспечить ее, на то, чтобы сохранить, обеспечить ее домом, чтобы обеспечить ее миром, безопасностью, защитой. Он должен гарантировать ей, что у меня будет такая же защита, как у тебя всегда была. У меня будет такое же обеспечение, как у тебя всегда было. У меня будет такое же, сохранность, которая у тебя всегда была. У меня будет это для тебя все. Я это всем обеспечу тебя. Поэтому мы проводим подготовку к браку. Поэтому у нас есть школа подготовка к браку. Поэтому есть 70 вопросов. Потому что мы хотим убедиться в том, что действительно эти все сохранности, эти все обеспечения, что у нее было раньше, что у нее будет далее. Поэтому мы требуем, чтобы до того, как жениться здесь, чтобы мы контролировали процесс этого, что действительно этот человек готов взять за нее ответственность. Потому что она жертвует очень многим. Это первое, почему любовь есть жертва. Помимо того, что она покидает свой отцовский дом, отчий дом, женщина должна довериться мужчине своей девственностью. Для женщины раздеться перед незнакомым мужчиной, все то, что она сохранила, все, что она имела, то, что было приватно для нее, то, что было для нее таинственно и свято, то, что было свято для нее, это ее девственность, это ее наготы, это ее нагота, это ее нагота, которую она хранила всю жизнь, которую она одевалась, которую она скрывала, это ее индивидуальность, это ее сокровенность. И теперь кто-то пришел, шестерка какой-то, да? Или какой-то просто, не знаю, побегушка какой-то. Пришел и будет требовать, что дай мне эту сокровенность твою. Вот дай мне все то, что ты скрывала у всех мужиков, у всех мужчин. Дай мне вот эту твою наготу. Вот раскрой мне твою наготу. Это я заслуживающий. Это я, кто достоин этого. Это, она же должна спросить, дай мне уверенность, как это раз в жизнь, это ты будешь единственный. И кому я это сделаю, если я раскрою тебя, ты мне не предашь. Она должна быть уверена, что ты мне не предашь, ты меня не предашь, ты меня не предашь, ты меня не предашь. Вот почему до того, как любая девушка разденется перед мужчиной, она должна быть уверена, говорит, ты мне не предашь. Точно. Я перед никем больше не смогу это делать. А он должен сказать, нет, я тебя не предам. Давай, я тебе готов доказать это, чем хочешь. Мы пойдем с тобой в ЗАГС. Я это распишусь, но это еще недостаточно. Мы пойдем с тобой к твоим родителям. Я им дам слово. Я их уверю, что вашу дочку не дам в обиду. Если она раскроется передо мной, если она раскроет свою наготу, эта нагота для нее не будет позором, не превратится в позор. Если она мне тем более даст свою девственность, я буду это сберегать, я буду это ценить, я буду всегда, я не позволю ей прийти к стыду, я не позволю ей позориться за то, что она меня пустила в ее святой святых, в самой сокровенной части ее души.
Я не позволю ей посрамиться от этого. И я буду всегда защищать эту ее таинственность. Я всегда ей буду гарантом безопасности, что она не будет посрамления от того, что она доверилась мне свою сокровенность. И не только то, что я пойду к родителям, и мое отношение к ней, к тебе, будет всегда такое, которое доказывает и показывает, что я тебе ценю. Спасибо, что ты разделила свою жизнь со мной. Я тебе ценю. Я тебе ценю. Я всегда буду ценить. Я всегда буду помнить, как ты доверилась мне, как ты пустила меня в свою жизнь, как ты приняла меня. Я тебе не дам в обиду. Я не буду обижать тебя и так далее. Это все гарантии должны быть. Вот почему мы расписываемся. И роспись это самый минимальный. Это самый безобидный. И если вот это самое минимальное, это самое безобидное, человек даже не готов на это, о чем тогда может речь? Ну о чем тогда вообще разговаривать? Это просто, бандит, это просто джунгл, это просто, шестерка, это просто, не знаю, что сказать. Надо начинать возвращать ценности женщин. И женщина должна начинать понимать свою ценность также. Любовь, чтобы вы знали, прежде всего, это не только ответственность, любовь это также самоотвержение. Любовь это самоотвержение, или как лучше сказать, selflessness. Самопожертвование. Любовь это самопожертвование. Если мужчина или женщина, но мужчина от мужчины идет, потому что он мужчина прежде всего, он делает приложение, он ухаживает, он добивает женщину. Поэтому прежде всего мужчина должен подумать, насколько я готов жертвовать для этой женщины. Мужчины, есть ли мужчина здесь? Вот подойди сюда. Как мужчина знать, люблю я эту девушку или нет? Первая проверка. Готов ли я для нее все сделать? Ты должен сам себе ответить на этот вопрос. Второй вопрос. Насколько я готов жертвовать для нее? Третий вопрос. Если мне не удастся от нее ничего получить, ни секс, ни интим, ни трогать, готов ли я, несмотря на это, служить ей, давать ей, помогать ей, сделать ее счастливой? Серьезный вопрос, да? Но я хочу вам сказать, что принцип Слова Божьего, оно всегда правда. Если мужчина готов такое сделать для женщины, они очень responsive. How do you say that? Responsive. Взаимность, да. Но у них есть высокая уровень благодарности. У женщины есть, как это сказать, какое слово? Response. Отклик, да? Или? Отзыв, отклик. Да, у них есть, они могут
они всегда идут они отдают, они отдают обратно, они отвечают. Но только больше, благодарные, вот. Женщины очень благодарные. Если они взаимностью, но если они увидят, если ты докажешь женщине вот таким образом, что я готов для тебя жертвовать всем, я готов с собой жертвовать для тебя, женщина воздастся обратно намного больше тебе, чем ты даже дал ей. Женщина воздаст тебе 1000 раз, чем ты дал ей. Но обратно тоже правда. Если ты сеешь в нее негатив, она так воздаст тебе. Она так воздаст тебе, что не дай Бог. Ты будешь потом жаловаться, это у меня жена такая, это у тебя. Это не у тебя, это все женщины такие. Будешь разводиться первый, 10-й раз, 11-й раз, все равно ты будешь попадаться на одни и те же самые реакции женщины. Те же самые грабли будешь попадаться. Если ты будешь сеять в них обиду, будешь раздражать их, будешь их провоцировать, они не уважать их, они тебя будут воздавать такой яростью, что не поверишь, что это та же самая женщина, которая тебя лела и клялась и так далее. Итак, мужчины, прежде всего, вопрос, который надо задавать себе, это не вопрос, как я чувствую. Чувство приходит и уходит. Это не, есть у меня страсть к этой девушке. Страсть, поверьте мне, уйдет однажды. Но то, что надо себе задавать, вопросы, которые нужно себе задавать, это то, что насколько я могу собой жертвовать для этой девушки, для этой женщины. Если вы сможете ответить на вопрос, что вы готовы жертвовать, значит вы любите. Но если вы обнаруживаете у себя в глубине души, что у вас идет к этой женщине меньше жертвы, а больше, как ее использовать. Ну, мы так не говорим, а мы говорим, что я хочу иметь с нее. Да, как я могу ее раздеть, как я могу с ней бить, как она может мне обслуживать. Если вот это больше у вас идет, если у вас идет больше, что я могу с нее брать, что я могу с нее иметь, как она может меня удовлетворить, если вы обнаруживаете, что именно это больше у вас идет, значит вы ее не любите, поверьте мне. Вы хотите ее пользоваться, ею пользоваться. Это значит, вы хотите ее как вещь иметь. Это значит, что вы хотите завладеть ею. Завладеть ею. И поверьте мне, если вы завладеете ею, через какое-то время она станет неинтересна вам. Она не только станет неинтересна вам, она еще будет вас раздражать. Она не только станет неинтересна и будет раздражением для вас, она потом будет противна вам. А потом другая будет ситуация, что вы будете видеть подряд других, которые вам тоже захочется завладеть. И вы будете видеть только в ней все, что не хватает. И все, чего нет у нее, а то, что есть у других. Это страшное дело, когда мы женимся только с точки зрения того, как мы можем завладеть. И почему плохо для девушек, когда девушки провоцируют мужчин на то, чтобы они, чтобы у мужчины были вожделения к ним. Когда женщины, девушка, подойди. Когда женщины в основном раздеты, когда женщины одеваются
так, чтобы провоцировать вожделенность мужчины. И когда женщина возгревает вожделение и желание мужчины, именно это и происходит. Он не может, у него не получается к ней развивать уважение, чувство уважения и настоящей любви. Не получается у него, потому что он постоянно получает один сигнал от нее. И сигнал, который он получает от нее, завладей мной, завладей мной, завладей мной. И поэтому он именно тянется к ней, к этому раскрытому груду тянется. Он тянется к этим обнаженным ногам. Он тянется к этой фигуре, которая вызывает, что завладей мной, завладей. И он очень действительно идти завладеть. И его цель именно покорить, завладеть. Именно, как охотника, именно покорить, что я это уже добил. Как это, я уже добил это, как это, добыча. Он начинает видеть ее как добычу. Он начинает гнаться за то, что, ой, я такую ногу, я не помню, если я такую ногу уже завладел раньше. Ой, я такой груд, может быть, это другой вид груди, я еще не завладел такой. Ой, посмотри, какой размер-то, я должен такой тоже покорить, я должен такой тоже завладеть. То есть, он тебя не видит и не воспринимает как личность. Он тебя не видит в тебе, внутреннее качество. Он видит то, что ты показываешь. И он хочет завладеть и покорить это. И как только что он это завладеет и покоряет, он говорит, слава Богу, все. Значит, я одержал очередную победу. Я, одержал очередную победу. Поэтому люди именно хотят жить в гражданском браке. Потому что в гражданском браке я могу завладеть, я могу заиметь, я могу покорить, и при этом не обязан ей ничего. Ой, вот это выигрышный вариант. Вдруг она мне не понравится, или вдруг после покорения мне захочется другой, смогу тогда такой же с легкостью отказаться. Или могу одновременно сказать ей, что я тебя люблю, ты единственная. А в это время и завладеть другими тоже. А если она что-то скажет, вы что, мы же не расписаны. То есть вот это способ узаконить гражданский брак, это злой, демонический способ узаконить ашность и похоть человека. В том, чтобы узаконить свое желание завладеть, мы говорим, мы живем закон не брачного в этом гражданском браке. Чтобы узаконить того, что я пользуюсь человеком, и при этом не даю ей никакой гарантии обратной. Итак, спасибо. Может быть, я тоже вернемся. Принесите тоже ему стул. Самоотвержение, однако, есть натура Божия. Божья натура – это самопожертвование. Бог пожертвовал собой для человека. Бог отдал себе свою жизнь, своего единородного сына. Вот такая есть настоящая любовь. Кто-то скажет, а откуда, почему я должен в это поверить, что я должен быть как Бог? Почему я должен в это поверить, что именно такая любовь, такая определенная любовь правильна? Очень просто, потому что Бог создал нас. Бог создал любовь. И если Бог создал любовь, то именно только Он может дать нам правильное определение любви. Потому что если любовь была создана Голливудом, допустим, тогда мы должны у Голливуда консультировать, чтобы Голливуд нам сказал, как любить. Но если это Бог создал любовь, то у Него нам надо учиться, что значит любовь. А если мы уже поняли у Божьем определении, что любовь это самопожертвование прежде всего, что любовь это ответственность за человека прежде всего,
Значит, мы должны именно согласиться в том, что он автор любви, он лучше знает, и мы должны любить так, как он рекомендует нам. Это то же самое, что я купил этот микрофон, допустим, и я сказал, что я не знал, как его использовать, но зачем мне завод, который его сделал? Зачем мне его паспорт? Мне не нужен паспорт, я не буду считать, как его... Мне нужно там электричество, давай я пойду давайте я его возьму, буду заражать его тем, что я пойду и я его на кастрюлю положу. На плитке. Я возьму этот микрофон и на плитку положу. На плитке и я включу газ, чтобы заражать его электричеством. Мне же нужна энергия. Значит, энергия туда. Что произойдет с этим микрофоном, если я его на кастрюлю или на плитке положу и включу газ? Что будет с этим микрофоном? Будет работать или нет? Идея хорошая. Здесь нужна энергия, чтобы она работала. Нужно его заражать. Но только не плиткой и газом. Потому что если ты это сделаешь, ты его портишь. Потому что ты не послушался инструкции. Ты не считал паспорт этого продукта, да, этого микрофона, поэтому ты и ошибся. Так и в жизни. Бог есть автор. Бог есть завод, который создал любовь. Мы должны с ним посоветоваться. Как жить эту жизнь, любовь, как любить так, чтобы это было правильно. И поэтому Бог говорит, что любовь это не так, когда ты просто хочешь завладеть личностью другим. А любовь это тогда, когда ты готов жертвовать. Это есть настоящая любовь. И это есть прочная, устойчивая любовь. Это есть прочная, устойчивая любовь. Иисус показал нам пример этой самопожертвованной любви, когда Он отдал свою жизнь. Пошел на крест. Но Он не потерял эту жизнь, Он приобрел эту жизнь. Как? Потому что 2 миллиарда человек сегодня следуют за Иисусом. Так что ответственность. Сейчас у Иисуса есть благословение, что столько людей за Ним следуют. Но прежде чем благословение была ответственность. Итак, на английском скажу. Responsibilities go before pleasure. Как это сказать по-русски? Responsibilities go before pleasure. Ответственность должна предшествовать наслаждением. Сначала ответственность, а потом наслаждение. Ответственность должна преследовать, а не предшествовать наслаждением. Итак, к Римлянам 5:8 написано, что когда мы были еще грешниками, Он умер за наши грехи и отдал себя за нас. Настоящая любовь, доказательство, что ты любишь человека, это еще одно доказательство. Еще одно доказательство. Это когда ты любишь человека, тебе хочется делать этим людям приятно. Что же тогда ты можешь сказать, что ты хочешь делать человеку приятно, когда ты даже в ЗАГС не хочешь с ним идти? А любовь хочется, когда человек любит, хочется человеку делать приятно. У кого здесь есть матери, родные матери? Кто знает, что его мама, их мама любит их? Кто здесь знает, что его мама любит его? Как мама делает, как мама показывает вам, что она вас любит? Она постоянно надоедает вас, что она хочет вам что-то делать приятное. То она хочет вам дать кушать, то она хочет вам советы какие-то давать, то она хочет вам, за вас жизнь вашу жить. Вы уже сказали, мама, ты уже меня мешаете. Слушай, отсюда, вон отсюда. Но она говорит, слушай, доченька, сынок, ты ее ругаешь, а до нее не доходит. Она хочет тебе делать приятно, хорошо. Так же и есть в жизни. Когда есть, да, можно хлопать, давай. Но поверьте мне, мужчины, у нас, мужчины, будут постоянно масса женщин, которые нас привлекают.
i которые в наше внимание привлекают к себе, и которые нам хочется, с кем хочется быть. Но бить со стороны использовать, со стороны завладеть, или иметь, или будут это постоянно. Но поймите, когда это чувство возникает, поймите, что это не есть любовь, это страсть или влюбчивость появляется. Но любовь именно тогда, когда тебе не хочется даже особо, тебе нравится, хочешь тоже быть, но не это чувство превышает, а больше чувство превышает другое чувство, что хочется заботиться, оказать внимание, делать приятно человеку. Вот это уже тогда ты будешь понять, что этого человека люблю. Поэтому, сестры, когда парень только вокруг вас бегает, и вся его забота и его ухаживание заключается в том, что с вас можно иметь, девушки, вы уже должны понять, что понял. Если все только о том, он все делает, вроде бы все делает, но вы можете где-то чувствовать, что он преследует. Он преследует, он как охотник, он как те, которые ловят птицы. Они, как это называется? Силки. Они силки расставляют так, чтобы птица присела, и потом руку, потом нога уже попала, уже никуда не денется. Вот силки так расставляют. Но если вы можно видеть, можно это чувствовать. Мужчина всегда так. Он делает все, чтобы расставлять так, чтобы ты присела на этом силке. Потом он дергает. Поэтому надо сначала быть уверенным, что надо всегда думать о его мотивации. Чему он следует, что он преследует, чему он двигается. Если он двигается к тому только, чтобы вам сделать хорошо, только чтобы вам сделать приятно, тогда это человек любит. Но когда это просто... Но это, конечно, другая проблема у сестры бывает. Есть люди, которые вас любят и делают вам приятно, но это не обозначает, что он любит вас как муж и жена. Вот это у меня постоянно бывает такая проблема. Я всегда люблю оказывать внимание женщинам и вообще любым человеком. Просто, особенно когда я еще не женился. И вдруг она уже влюбилась. О Боже мой, я говорю, что мне опять делать? Либо быть жестким, а невозможно быть жестким, надо быть нежным и заботливым. Вот. И женщины должны уметь различать эти две понятия. Внимание мужчины не всегда обозначает, он мой будущий муж. Пускай он сначала скажет. Если действительно это внимание это приводит к тому, что он действительно любит как партнера или как мужчина, тогда он тебе скажет об этом, что я тебя люблю. Но именно я говорю о том, что мужчину надо знать, если он говорит, что он меня любит, это еще нельзя никогда верить словам. Этим словам нельзя верить никогда. Но пускай он так скажет, но именно после этих слов надо начинать его прослеживать. Как он себя ведет. Если он действительно делает все, чтобы не брать, а чтобы сделать приятно, и чтобы жертвовать для нее. То есть не надо прослеживать до того, как он скажет, я тебя люблю. Понятно или непонятно? Если мужчина просто делает приятно и не скажет, что я тебя люблю, девушка не имеет права на него обращать внимание. Если он действительно имеет какой-то интерес, пусть сначала скажет. Даже если он делает все, заботу и так далее, не надо сердце открывать. Не надо сердце открывать, нельзя. Потому что таким образом слишком много сестер пострадали. И очень много
мучаться в результате. Потому что будут много таких братьев. Вот как я был. Я ее люблю, я как сестра, я забочусь, но если она открыла сердце, это просто ошибка, потому что потом она думает, чего он ничего не говорил, ничего. Если он ничего не говорит, держи сердце закрытым, не обращай внимания. Тебе приятно, да, и так далее, но сердце не открой, пожалуйста. Сердце стоит открывать только тогда, после того, как он скажет что-то. Но даже после того, как он скажет, сердце нельзя сразу открывать. Когда он скажет, надо теперь начинать прослеживать его действия. Действительно, он это все делает, чтобы словить, как эта птица, или он действительно теперь будет продолжать ухаживать, заботиться и не требуя ничего при этом. Тогда вы будете знать, да, это человек серьезный. Спасибо. Дальше. Есть три вещи, которые, как вам сказать лучше, любовь требует три гарантии, прежде чем знать, что это есть любовь. Есть три вещи, которые должна, есть три гарантии, которые любовь подразумевается под себе, прежде чем девушка может сказать да. Есть три вещи, которые важны мужчине дать женщине, прежде чем женщина будет сказать, что она любима. Первая гарантия любви. Влюбчивость и страх не дает эти гарантии, но любовь дает эти гарантии. Истинная любовь, она обеспечивает любимому человеку identity, принцесса. Что такое identity? Отождествление. Как? Отождествление с самим собой. Как вы сказали? Разделяет. Где переводчики? Что такое identity? Что? Отождествление? Да, давайте скажем отождествление. Идентификацию, это не то. Отождествление. Давайте скажем отождествление. Давайте я объясню, а потом вы поймете, да, как по-русски сказать. Когда мы, допустим, отдали свою жизнь Иисусу Христу, искренне, мы отождествляемся с Иисусом. Он дает нам свою идентификацию. Он дает нам свое лицо, чтобы мы отождествлялись с Ним. То есть Он сделает нас христианами. Когда мы отдали свою жизнь Богу, мы взяли Его имя, Его фамилию, Христос. Христос, от имени Христа, мы становимся христианином. Это отождествление с личностью Христа. Это потрясающе. Всякий верующий в Него, и Евангелие от Иоанна 1:12, всякий верующий в Него, кто примет Его своим Господом и Спасителем, он дал власть стать Сыном Божьим. Это само отождествление. Бог Иисус само отождествлялся с нами. Он не стесняется нами больше. Мы были до того грешниками. Мы были до того умирали в беззаконии. Мы недостойны, чтобы святой Бог отождествлялся с нами. Мы недостойны, мы не заслуживаем, чтобы Бог отождествлялся с нами. Но когда Он только, что мы Его принимаем, Он омывает нас своей кровью, Он тут же говорит, Он больше не грешник, теперь Он сын мой. Он христианин, я отождествляю себя с Ним, я даже даю мою фамилию, пускай Он стал носителем моей фамилии. Это отождествление. Отождествление. Любовь, настоящая любовь дает отождествление. Иисус отождествился со мной,
Совсем моими немощами. Совсем моими несовершенствами. Совсем моими недостоинствами. Со всеми моими недостатками. Со всеми моими слабостями до сих пор. Я еще не совершенный, а Он отождествился со мной. Жив Бог. Он принял меня такой, как я есть. Он сделал меня сына. И Он назвал меня по имени Его. Аллилуйя! Вот такая должна быть идентификация и отождествление к любви. Поэтому, если молодой человек, девушка станет, если я тебе говорю, допустим, я тебя люблю, это значит, я уже не то, что не стесняюсь больше тобой. Может быть, ты хромая, может быть, ты немощная, может быть, ты, я не знаю, какая бы ты ни была, ты несовершенная, у тебя характер такой, не то, или злой, или что-то такое, или раздражимое, или... Я отождествился, я должен отождествиться с этим человеком. Я должен отождествиться с ней полностью. Отождествиться до такой степени, что все, что я есть, она теперь имеет. Все, что я являюсь, кем я являюсь, это теперь ее. Я отождествляюсь. Это отождествляться, это значит, я покрываю ее полностью. Немощи и силу ее, я отождествляю, я ее, она становится одной самим со мной. Это, я помню, когда я сделал приложение пастора Боссе, у меня были друзья, я тоже не глупый, да? И я знаю, что если я буду жениться на эту девушку, я должен сделать свое домашнее задание. Я решил провести исследование, кто она такая. Потому что я ее видел, я ее полюбил, она мне нравится. Но есть люди, которые больше меня ее знают. Есть люди, которые с ней живут больше меня, которые ее знают больше, чем я ее знаю. Есть у нее друзья, есть у нее знакомые, есть у нее лидеры. И я решил, после того, как я с ней поговорил, все, мы решили, но я говорю, не попаду вот так просто так. Не попадусь вот просто так. Поэтому пойду, буду говорить со всеми людьми, которые ее знают. Я разговаривал с лидерами ее, с ее знакомыми. Я трезвой головой, хотя я влюбился, но трезвой головой собирал информацию. И я советую всем это делать. Особенно сейчас, в этом веке, электронном веке, когда люди могут познакомиться по интернету. Между прочим, я один из тех людей, которые поощряют это. Я думаю, что мы должны все, кто хочет жениться или выйти замуж, должны поставить свои фотографии в христианские поисковые, или как это называется, сайты, как брачные агентства, интернеты, сайты и так далее. Потому что в церкви это уже не то время, когда знакомятся в церкви. Мы уже друг друга не можем знать. Нас слишком много. Вы можете ходить в одну церковь. Вот вчера была одна свадьба, да? Молодые люди ходили в церковь 12 лет, в эту церковь центральную. Они оба всегда ходили в центральную. 12 лет и никогда не видели друг друга. А им уже по 30 лет. И они спрашивают, Господи, где Бог? А она говорит, а он говорит, у меня мужа в этой церкви точно нет. Он говорит так. А у меня жены в этой церкви точно нет. Он говорит так. Я не вижу никого. 12 лет. Он женился на ту, который здесь тоже 12 лет. Но он ее не видел. Потому что невозможно. Мы же ходим в церковь Богу служить, мы на это не обращаем внимания. Это будет неприлично искать ребята. Поэтому хороший выход, что Бог всем нам дал, это есть интернет. И интернет, конечно, есть очень много, я вам скажу честно, 90% людей, которые ищут женщин или мужчин в интернете, они все ненормальные, 90%. Могу вам сказать сразу.
banie na голову. И не обязательно, что они бanie физически или умственно, но они не всегда серьезные люди. Имеется в виду, что они не всегда порядочные. Поэтому нужно сделать трезвой головой. Если ты поставишь туда, если тебе кто-то пишет, надо сделать свое домашнее задание трезвой головой. Что это значит? Это значит, что выяснить, кто он по-настоящему, не кто он по интернету, по виртуальной жизни. Не кто он по виртуальной жизни, а кто он по-настоящему. Как это можно знать? Выясни его информацию, какую церковь он ходит. Свяжись с пастором этой церкви и свяжись с твоим пастором. Если вы из нашей церкви здесь, свяжитесь со мной, чтобы я связался сам лично, уже возьму это на себя, или кто-то из наших пасторов, мы возьмем ответственность связаться с его пастором, поговорим с его лидером домашней группы, сколько он ходит, с кем он встречался раньше, поговорите с бывшей его девушкой, или женой, или папой, или мамой, поговорите с пастором, поговорите с родственниками, со всеми близкими, чтобы выяснить точно, кто это человек. Потому что по интернету верить информациям никогда в жизни, пожалуйста. Но даже помимо интернета, даже в жизни этого нельзя. Я вот в жизни познакомился с моей женой, и то проверял. Тем более, когда это в интернет. Когда каждый может написать, что он хочет. У нас есть такая девушка одна, с кем я разговаривал недавно. Она не сделала это все. Открыла сердце. Во-первых, вы должны знать золотое правило общения по интернету. Нельзя никогда душу открыть, пока вы человека не будете знать. А эта девушка говорит, я же его знаю, я с ним каждый день разговаривала, я его с кучей фотографий насмотрела, он же мне рассказал. Слушайте, извините, это самое, как сказать, да, ты какая-то наивка такая. Он мне рассказывает. Он рассказывает тебе то, что он хочет рассказать. Но я не чувствую, что он искренний. Не на чувство только, не только чувство Бог дал, Бог еще голову дал. Я чувствую, что он искренний. Я чувствую, что он честный. Голову, подключи голову. Короче, что случилось? Она уже влюбилась без головы. Она уже потеряла голову в этом деле. Так влюбилась, а он должен ехать. Ну, чтобы спрятаться или что это. И что вы думаете? И вдруг она обнаруживает, а он же ей сказал, я развелся, я все. Оказывается, что просто жена обидела, они поссорились с женой. Жена ушла из дома на самом деле, разъехались. Но он не разведен. А она уже голову потеряла. А потом обнаруживается, что в это время, пока он ее голову крутит, оказывается, что Маруша, да, оказывается, что он будет в это время беседует с женой, чтобы вернулась. И как в это время, когда она как раз потеряла голову, жена уже вернулась домой. А они должны расписаться, теперь жениться. А жена уже дома. И теперь она в такой депрессии тяжелейшей. Уже год прошел, такой депрессии. Что вообще броситься, бросаться и так далее. И я знаю и две истории в Америке, когда то же самое случилось. Девушка влюбилась без головы, без памяти в парня, который вообще не существует. Потому что она начала переписываться с подругой,
И мама, родители подруга, а те поконтролировать этого подругу, чтобы она не гуляла. И мама начала переписываться от имени парня, как будто парень, что если это самое, он не будет трогать мою дочку, пускай. И так влюбила, так, что когда она обнаружила, что его нету, он думает, что он обиделся на меня. Оказывается, нет парня, это не было там. Он обиделся на меня, она пошла и прыгнула и покончила с собой. Это одно случай. Другой случай, тоже девушка, но один парень, какой-то другая подруга из церкви, из одноклассник, просто разыгрывала его и все. А потом пошел покончился, а потом обнаружили, что это просто ее друг сделал это все. То есть нельзя открывать сердце по интернету. Даже если ты увидел его 10 раз, миллион раз, надо сначала проверку все провести и получить ободрение, все окружающие, чтобы вопросы ответили и так далее, чтобы сделать все как законно. Если вот так сделать, можно успешно жениться по интернету. И это нормально. Много людей женятся по интернету. Это есть технология. Я вам скажу, что через 20 лет только по интернету люди будут знакомиться. Но должны делать это с головою. И проверить все. И это все делать по практике. Короче, первое, что человек должен тебе дать, это отождествление. Отождествление. О чем я начал говорить за жену. Когда за нее говорили, все говорили, что пастор Босса, что она хорошая, что она нормальная. Но они все лидеры, мои друзья, мне говорили, единственная ее проблема в том, что она недостаточно горячая для Бога. Но она христианка, но она не такой, как я. Я был революционер такой. Я был пылающий огонь. А говорю, что она тебя недостойна. Она хорошая христианка, но она тебя недостойна. Она чуть мирская. Не дотянула, да, как будто не дотягивает. Она хорошая девушка, но тебя не дотягивает. Ты должен больше, ты должен такой гигант женщину взять. Сестру такой, который духовный. Гигант такой, да. И я понял одно. Если будет самоотождествление с нею, то как Руф, вы помните ситуацию с Руфом? Мой Бог будет твоим Богом, мой народ будет твой народ, все мое будет твое. И я понял, что это от меня зависит. Если это единственная ее проблема, я должен отождествляться с ней своей личностью так, чтобы ей захотелось быть духовной, чтобы ей захотелось быть пастором или служителем. Так она и случилась, она теперь пастор. Это первое обеспечение любви, первая гарантия любви. Настолько этот человек готов отождествляться со мной. И если парень не готов сделать роспись, гражданский брак очень жить, что это отождествление? Значит, он вообще не готов отождествляться с ней. Если он просится на гражданский брак, значит, нет никакого отождествления. Спасибо. Второе, что брак обеспечивает. Любовь обеспечивает первое отождествление, второе security. Как нам сказать security? Сохранность. Или как? Безопасность лучше. Любовь обеспечивает человеку, партнеру своему безопасность. Что значит безопасность? Женщина должна себя чувствовать как за каменной стеной. Женщина должна себя чувствовать безопасно. Именно безопасность позволяет ей открыть свою наготу перед ним. Когда она уже чувствует это безопасность, что если даже я это сделаю, даже если я буду с ним,
Мне не придется быть стыдно, мне не придется краснеть, мне не придется плакать, мне не придется... Я настолько уже уверен в нем, он настолько такое уже сделал, он уже... Тогда женщина открывается полностью. Женщина тогда может войти в это взаимоотношение, когда уже обеспечена безопасность. Безопасность ее имиджа, безопасность ее идентификации, ее личность, безопасность ее экономической, безопасность ее моральной, безопасность ее женственности, безопасность ее будущее, безопасности ее детей, безопасности, как ее крыша. Это есть разные сферы безопасности, которые должны быть обеспечены партнер, прежде чем она может быть уверена, что да, это мой, и я говорю да. И поэтому, сестры, не спешите потерять свое сокровище, если не будет отождествления безопасности и сохранности. Третье, чего любовь должна обеспечивать. Любовь должна гарантировать стабильность. Стабильность. Иисус сказал, что Он есть наша скала. Вот вы должны стать скалой для этой женщины. И любовь должна обеспечивать, что я стою как за каменной горой, каменной стеной. Я стою здесь как, я чувствую, что у меня крепкая рука здесь держит. И муж должен стать этим стабильным. Это значит, он должен стать стабильным. Она должна иметь возможность довериться, так довериться. Это значит, что его характер должен быть незыблемым. Такое слово я ищу. Незыблемый. Вот незыблемость, любовь обеспечивает незыблемость. Доверие, незыблемость. Должна быть вот такая незыблемость, обеспечение. Любовь должна обеспечивать такое, чтобы она могла бить себе в грудь, что если он говорит такое, значит он так есть. Он изменится завтра. То есть она должна быть уверена, что завтра, послезавтра, через 10 лет он такой же будет. Незыблемость это должна быть. Стабильность это должна быть. И что ее жизнь не будет вот так, как ветер разносимым. А гражданский брак вообще ничего из этого всего не обеспечивает. Гражданский брак не обеспечивает ни отождествленность, не обеспечивает ни безопасностью, и безопасностью, и тем более стабильностью и незыблемостью отношений. Потому что какой незыблемость отношений может быть, когда гражданский брак, когда ты вообще не уверен за завтра или за будущее. Но помимо того всего, последствия есть на гражданский брак. Я это уже говорил в начале. Это последствия, что когда люди живут в гражданский брак, евреям 13 глава говорит, что этот человек не останется не наказанным. 4 стих, по-моему. Человек, который живет в гражданском браке или блуде, не останется не наказанным. То есть, какие наказания бывают? Это плохое отношение, во-первых. Второе, это ссоры и конфликты в отношениях. Третье, это болезни у мужчины и особенно у женщины. Женские болезни. Четвертое, это то, что зачастую умирают первенец и детей, особенно первенец такого брака. Первый ребенок всегда умирает. Либо в виде, они умирают как замерзший плод, либо они умирают как выкидыши, либо они умирают уже, когда уже станут взрослые. Пятое, или какое-то уже сейчас. Пятое последствие. Это иногда это то, что зачастую дети, это даже если рождались, но они становятся проблемными. Они становятся непослушными, потому что вы не послушались Богу.
когда вы вошли, нарушили его заповедь. И дети вам будут непослушны. И люди становятся взрослыми, и они становятся врагами своим родителям. И проблема непослушания всегда будет в этой семье. А потом шестое, это то, что дети эти становятся потом социальным опасным. Они становятся социальные проблемы, эти дети. То есть это еще есть последствия, которые бывают. То есть это слишком сурово и слишком, как вам сказать, наказание и последствия такого образа жизни слишком дороже стоит, чем того удовлетворения или счастья, которое может оттуда прийти.